Ну, что я вам должна сказать? Я вошла в школу, не хочется говорить банальности, но правда с трепетом. Я посмотрела на те же коридоры, я сразу заметила изменения, что нет нашего буфета, что лестница на 3-й этаж, а что-то там вот здесь сделано другое, что прекрасные двери появились, что хорошо оформленные кабинеты, что замечательно оборудованный класс. У нас, конечно, было все скромнее, но у нас было зато такая любовь к школе была. Вот вы понимаете, у нас был 10 А класс, Нерса Антонина Подоплелова руководительница была. А я очень любила литературу, я гуманитарий, у меня 3 по математикам по всем была. Вот. И, конечно, она для нас была царица. Вот. Я вообще всех учителей помню. И Нину Семеновну помню, географичку, Нину Ивановну по истории, и Надежду Андреевну Холопову по химии. Мы тут ей чуть не взорвали кабинет, вот я хорошая девочка, тем не менее. Я помню школу хорошо, и одноклассников помню. Но, как ни странно, больше всех одноклассников я вспоминаю Володю Очкасова. Скромного человека, удивительного человека, такого какого-то внутренне щедрого. Наверное, ему в школе нравилось, я этого не понимала. И он, наверное, этого не понимал, потому что он всегда смеялся. Когда Подёлский читал стихи, там, вздымая руку, как Маяковский, он просто плакал, Володька, от смеха. Потом я тоже плакала, когда повзрослела. Тогда думаю, ну какой-то ничего не понимает. Вот. И после школы, когда бы мы с ним не встречались, мы встречались как родные люди. И вот я удивляюсь, и Галя Пыстина, и Рита Сидорова, я могу весь класс сейчас, и Валя Приходько, которая потом от нас ушла, удивительный человек, замечательный врач, прямо драматическая судьба. Она ее прожила всю на оптимизме, и недавно с мужем золотую свадьбу отпраздновали. В общем, я могу абсолютно перечислить весь класс, но я хочу сказать, Слава Тихонов, конечно, который собирал нас на все эти встречи, вот как он прекратил это делать, так мы и прекратили собираться. Но вы знаете что, Толя Безносиков, ну, я говорю, я всех могу перечислить. И, учитывая мой возраст, когда я уже должна ничего не помнить, а может быть, только и помнить, что только школу, вот, я с удовольствием просто вам об этом рассказываю. У меня, конечно, благодарность к учителям и особенно к литератору, вот, потому что у меня начало моего творчества, это, конечно, моя мама, вот Ольга Кузьминична Мирошниченко, она очень талантливый была человек, и, конечно, я выросла в литературной среде, и Нирса Антонина Подоплелова. Это вот самое начало меня как будущего поэта. Поэтому как я могу быть неблагодарна? Я благодарна школе.